15 лет слетает. А я 30 лет кручу здесь это кино. Любовь, морковь, мочилова, дерьмо всякое. Денег нет, жена ушла, работы нет, карантин. Скажи, зачем? В фильме никогда не снималась. Леша просто написал, в общем, будешь Жанной. Я буду. Написала. Я в деле. Знаешь, что самое главное? Не улыбаться. Окей, все, готов. Коль, давай, прям жги там. Скажи, что кинотеатр закрыт. Кино, имея отношение только как киномеханик, предложили играть самого себя. Волнуюсь, но стараюсь. Пока все нравится, прекрасная команда, веселые ребята. Пей, пей, а то замученная вся, смотреть страшно. Что? Je ne suis pas de scène. Все. По свету все хорошо. Сейчас, короче, все. Придумываем, как столб зафиксировать. Жену снимаем. Потом как бы с его точки вот отсюда снимаем, как она там стоит. Прощай. Заводи. Если что, на тормоз жми сразу. Посередине. С первого раза. Все, Леха, кровью пропитал. Ну все, все значит нормально будет. Есть жертва, есть кровь. Окропил. Обряд прошел успешно, да? Снимай, пока не